Виктор Янукович презентовал американским деловым кругам высшего эшелона Украину, что рассказывал и о чем договорился с теми, кто готов инвестировать деньги в нашу страну. Знает корреспондент подробностей в Нью-Йорке Кирилл Евсеев. Україна США бізнес. Віктор Янукович в Гарвардському клубі представив крупнейшим інвесторам можливості України і потерпіл вкладати деньги в страну на кануні підписання договора у свободній торгові з ЄС. Україна має набагато меншу в порівнянні з країнами ЄС конкуренцію на внутрішньому ринку. Держава надає повну підтримку реалізації національних проєктів. Як президент України гарантує, що така позиція залишатиметься незмінною. Подписание документа об ассоциации положительно повлияет на выход Европы из кризиса, убежден президент. Поскольку зона свободной торговли увеличит общий европейский рынок почти на 7%. И как пример успешной инвестиции в ЛНГ-терминал. Он заработает уже в 2014-м, уверяет Виктор Янукович. Спина с американскими партнерами компании Accelerate Energy и другие, до середины наступного года будет Запущена першу фазу проекту Еленже Термінал, що дозволить Україні приймати до 5 мільярдів кубічних метрів природного газу. Сразу після презентації українська делегація отправилась на зустріч з руководителями крупнейших енергетичних компаній Exxon і Shell. подписали договор о заключении соглашения о добыче газа на участке Скифский в шельфе Черного моря. Министр энергетики Эдуард Ставицкий объяснил, в ближайшие два года пробурят две скважины, и это позволит добывать Украине около 10 миллиардов кубометров газа в год. Перші роботи це за домовленістю з нашими партнерами. Це буде геосейсмічні роботи, які будуть проведені в чорному морі, задля того, щоб визначити зони для наступного буріння вже безпосередньо свердловин. Мы шли к этому очень долго. Соглашение закладывает основы для длительного сотрудничества по разработке новых месторождений, полезных ископаемых в Украине. И впереди у нас еще много проектов. Министр энергетики прогнозирует, в течение месяца будут подписаны и другие документы по проекту. В общем, визит украинской делегации в Нью-Йорк, по мнению местных аналитиков, был более чем успешным. Из США Кирилл Ивсеев, Сергей Дубинин. Подробности телеканала Интер.